Здравствуйте! Доброе утро! И сегодня с вами Светлана Звонарева и Влад Портнов. И хотели бы начать эту программу вот такими стихами. Хоть юнцом с тобой расстался, преданный иной судьбе, за Казанью, видишь, снова возвратился я к тебе. Эти земли луговые, чувства издали маня, память мучая, вернули на родной простор меня. Пусть несчастным сиротою в этом я возрос краю. Пусть томили унижение юность горькую мою. Времена те миновали, птицы улетели прочь. Дни былые вспоминаю, как с дурными снами ночь. Хоть твои хлестали волны, не пошел мой чел на дно. Хоть твое палило пламя, не сожгло меня оно. И поэтому я понял край мой, истину одну, что душа равно приемлет и огонь твой, и волну. Это стихи великого татарского поэта Габдуллы Тукая в переводе великой русской поэтессы Анны Ахматовой прозвучали сейчас не случайно. Итак, сегодня ровно 132 года со дня его рождения. Об этом и многом другом будем говорить сегодня в программе. Вспоминая великого Тукая. История жизни, поэзия и наследие. Кантри-стиль для кухни. Разбираемся в мелочах. Счастливые люди. Встреча с популярным писателем Эльчином Сафарли. Родился Тукай в деревне Кушлавыщ Казанского уезда. Детство его нельзя назвать счастливым, как он писал о нем сам. В нем были слезы без утешения, шалости без одобрения, еда и питье с укором. Давайте побольше узнаем о жизни великого поэта в нашем первом сюжете. Тукай оставил нам не только прекрасное поэтическое наследие. Его литературно-критические статьи, посвященные народному творчеству, проблемам драматургии, дают право называть Габдуллу Тукая первым татарским театроведом. Этому будет посвящен новый музейный комплекс, расположившийся в самом сердце Казани. Мы сейчас находимся в здании, одном из памятных для тукаеведения, для сохранения памяти Тукая мест Казани. Помещение бывшего восточного клуба «Шарок-клуба», где играли свои спектакли труппа «Саяр», первая татарская труппа «Саяр», куда часто наведывался Тукай, потому что он здесь жил буквально в нескольких шагах в номерах «Булгар». Тукай глубоко понимал суть театра, его роль в жизни народа. День рождения великого поэта – отличный повод вспомнить, с чего все начиналось. У истоков профессионального театра стояла молодежная труппа «Саяр». Название это, кстати, предложил именно Тукай. Через некоторое время здесь будет оснащена мультимедийная интерактивная экспозиция, посвященная истории татарского театра. Пока здесь ведутся работы, пока по укомплектации этой экспозиции. Тукай был непременным участником театральных представлений и даже автором многих сценариев. Давая характеристику нового для татар-мусульман вида искусства, Тукай опровергает религиозные предрассудки. Дескать, при одном хлопке рождается дюжина чертей. Дорожил Тукай и творчеством первой татарской артистки Гизатуллиной Волжской, внесшей романтическое направление в родной театр. Наше большое желание именно знакомиться не только с историей возникновения первых шагов татарского театра, но наше желание еще познакомиться с этой средой, потому что была уникальная совершенно городская культурная среда. Сенной рынок здесь за нами расположен был, и сейчас там воссоздаются тоже какие-то здания, что-то ремонтируется, что-то, новодела какие-то восстанавливаются, потому что очень много было, к сожалению, утеряно в 90-е годы, в нулевые годы. Роль Тукая в истории нашего национального театра неоценима. Роль классика в неприходящей ценности сделанного им. И в нашей студии первый утренний гость Лена Ивановна Тябина, старший научный сотрудник литературного музея Габдуллы Тукая. Здравствуйте. Доброе утро. Лена, Здравствуйте. Во-первых, вас с праздником поздравляем. И всех наших соотечественников. Спасибо, взаимно. Я тоже с большим удовольствием поздравляю всех любителей творчества Тукая, всех тех, у кого в душе живет Тукай, с днем рождения нашего Тукая. Наверное, Тукай живет в сердцах всех татарстанцев, потому что еще в садике дети учат туган-тыль, родной язык, и нет такого казанца, татарстанца, даже гости столицы знают про Шураля. Поэтому всех нас
праздником. Ну вот мы сейчас тоже побольше узнаем, собственно, о личности Тукая, да? Потому что в музей не может пройти такое событие стороной. Что интересного сегодня происходит в музее Тукая? Естественно, у нас весь апрель, он тукаевский. 15-го мы День памяти Тукая отмечаем, день его смерти. Ну а сегодня самый радостный праздник. Что будет в музее? Так как мы пока закрыты на ремонт, на реконструкцию, на создание новой экспозиции, в Национальном музее Республики Татарстан к нам придут учащиеся 30-й школы Новосавинского района. Принесут они нам свой подарок. Подарок, конечно, звучащий, поющий, танцующий. Сказки Тукая. А еще огромный подарок они нам несут. Это книги Тукая. Потому что в новой экспозиции музея будет создан Тукай-центр. Музей будет совершенно новый. Это не только экспонаты, это еще книги Тукая. Литературный музей – это музей читающий. Да, вот Потому что вся... как библиотека Как будет. библиотека, да, в каждом зале, на столах, где-то в экспозиции будут представлены книги. А где вот собрать столько книг? Да, и, кстати, вот расскажите, пожалуйста, как собираются книги, механизм? Это пожертвования, это вот подарки или это вы сами ищете? Это подарки, это пожертвования, мы сами ищем. 30-я школа, они нам подарили очень интересные книги Тукая. Это и каталог мемориальных вещей Габдуллы Тукая в Национальном музее, в нашем музее. Это и детские книги. 13-я школа сегодня принесут учащиеся и учителя книги из своих личных библиотек. Дарят нам свои книги очень знаменитые личности. Допустим, у нас есть очень знаменитый артист Ахмедзянов, Ильдус Абай Ахмедзянов. Он подарил из своей библиотеки томик Тукая. Это человек, который создал образ Тукая, это классический образ Тукая. Как он создавал? Вот эта книга помогла. Я призываю, я думаю, наши татарстанцы, наши казанцы эту акцию не обойдут стороной. Принесут книги из своих личных библиотек, новые книги, купленные они принесут. И таким образом можно будет прочитать любые для вас нужные произведения, для вас интересные произведения в нашей уже библиотеке музея. Книги могут быть любого года издания, они могут быть на любых языках. Тукай переведен на 32 языка. Это языки мира, это языки стран СНГ, это народы РФ Российской Федерации. Приедет какой-нибудь у нас француз и сможет Да, вот именно, что иностранным гостям даже будет интересно зайти и увидеть на своем языке на французском книгу. языке. И очень интересная книга нам из Италии, из города Фарли пришла. Эта книга, где собраны сказки народов мира и переложение, правда, переложение прозой, сказки их Шурали на итальянский язык перевел москвич Гомер Баудинов, и он по нашей просьбе Туан-Тыль уже перевел на татарский язык. Вот таким образом идут у нас и исследования, у нас идут и какие-то акции, у нас идет сбор экспонатов. Ну а пока мы не открыты, звонков очень много. Мы приглашаем гостей, мы приглашаем казанцев, семьи на наши пешеходные экскурсии, потому что пешеходные экскурсии Старо-Татарская Слобода, прошлые и сегодняшний день, показывает не только Старо-Татарскую Слободу, но и тукаевские места нашего города. А еще на целый день вы можете отправиться на автобусную экскурсию по тукаевским местам за Казани. Это и Кушлауч, и Карлай, а еще Однинский район. Про этот район очень мало знают, но маленький Тукай, если кто читал внимательно, что я помню о себе, бывал в Атне и бывал не раз. Поэтому у нас очень много сюрпризов, у нас очень много нового и в нашей деятельности, и в нашем музее. Ну, заинтриговали огромный выбор замечательно. интересной информации, Елена Ивановна. Мы вам желаем удачи в работе и желаем не только вам, а всем зрителям интересоваться нашей историей не только сегодня, в день рождения Тукая, но и каждый Всегда, день. да. Спасибо вам. Мы продолжим нашу программу после небольшой рекламы. И снова здравствуйте. Мы продолжаем нашу программу. И сейчас время звездных обещаний.
Итак, овны. Сегодня вам придется забыть про то, что можно плыть по течению. В противном случае вы угодите в такие неприятные истории, что выкрутиться из них даже близкие друзья не помогут. Тельцы, если хочется побаловать себя чем-то необычным, то сами встаньте у плиты. У вас есть талант кулинара, не сомневайтесь в этом. Сегодня не следует во всех подробностях расписывать свою семейную жизнь друзьям. Они позавидуют. Ну, тем более, когда муж стоит у плиты. Да. Гороскоп рекомендует близнецам активно заниматься личными делами. Не стоит отвлекаться по пустякам, иначе ничего не успеете. В любви нужно стать слегка раскованнее и даже рискнуть. Раку нужно быть крайне осторожным, если он занимается активными видами спорта. Велика вероятность травм и ушибов. В личной жизни возможно неоднозначная ситуация, в которую будут втянуты не только ваши любимые, но и родственники любимого человека. Гороскоп советует Льву с утра заняться хозяйственными и бытовыми проблемами. Возможно, сегодня вам понадобится крупная сумма денег на неотложное дело. Если вечером Лев почувствует недомогание, то нужно срочно принять меры и начать лечение. Девы, сегодня у вас будет много дел и забот, но все труды будут вознаграждены по заслугам. В личной жизни тишь и благодать. Ну а мы продолжаем. На днях Казань посетил известный писатель Ильчин Сафарли, автор многочисленных книг о любви. Он дал нашей программе эксклюзивное интервью. Вот как это было. Сегодня своей счастливой историей и творческими замыслами с нами поделится Ильчин Сафарли, автор книг «Сладкая соль Босфора», «Нет воспоминаний без тебя», «Я вернусь», «Туда без обратно», «Мне тебя обещали» и многих других. Конечно же, мне было интересно узнать, когда Ильчин понял, что хочет писать. Эта потребность возникла очень и очень раннем возрасте, но я искал разные возможности для этого. Я чувствовал в себе некую энергию, некий голос, который подталкивал меня на то, чтобы беседовать с людьми, узнавать их историю, слышать их истории, а потом их рассказывать. Почему, для чего, вы спросите? А для того, потому что каждый из нас в истории своего ближнего может найти ответ на свой вопрос. Все раскрывается, очень много, если не все, во взаимодействии. И взаимодействие для меня до сих пор очень важно. С людьми, с моими читателями. С 12 лет Ильчин писал статьи в молодежных газетах и журналах, отучился на журналиста и работал на телевидении. А в 2008 году вышла его первая книга «Сладкая соль Босфора». Пишу и пытаюсь передавать истории, которые я слышу. Безусловно, я и в это и вкладываю самого себя тоже, потому что вне зависимости от возраста, вне зависимости от пола и вероисповедания, национальности, нас всех по миру беспокоят одни и те же вещи. Одиночество, раскрытие потенциала, любовь, нелюбовь, движение, отсутствие движения. Все на самом деле, все самое одинаковое, просто мы говорим на разных языках, но об одном. Сейчас наш герой живет в Стамбуле, в районе, в котором почти не бывает туристов. Ему необходимо уединение, чтобы осмыслить все, что происходит в его жизни. У него есть свои традиции, о которых он нам рассказал. Утро – это всегда пробежки. Это традиционная покупка кунжутного бублика каждое утро. Называется он симит, и это очень вкусно. Затем я иду домой, мы все завтракаем, а потом каждый все разбегается по своим делам. У меня есть еще ежедневные какие-то дела в городе, но большая часть работы, конечно, проходит за лэптопом, к сожалению, я вам вынужден это сказать, потому что очень тяжело находиться в замкнутом помещении за лэптопом, когда за окном море, когда плюс 20 градусов, у нас в Стамбуле почти не бывает зимы, и меня зовет город. Мне зовет город, потому что меня зовут эти истории, разные образы. Но я понимаю то, что писатель, как сказал Толстой, должен воспитывать в себе железный зад. Да, так и есть на самом деле. Вот воспитываем вот эту дисциплину. О своей семье Ильчин рассказывать не любит. Считает, что нужно разделять работу и личное пространство. Это очень важно, когда ты становишься публичным человеком, рассказал он. Я просыпаюсь, я понимаю, что я проживаю счастливую жизнь, и я бы, совершенно искренне вам говорю, прожил бы ее со всеми минусами, со всеми падениями, взлетами, точно так же. Я очень люблю свою жизнь.
я люблю себя в этой жизни. Я люблю, как я выгляжу, как я говорю, на каком языке я говорю с миром. Мне это очень важно. Потому что только когда ты сможешь полюбить и принять себя, только тогда ты сможешь и полюбить ближнего. Всем ценителям его творчества и нашим телезрителям Ильчин пожелал достичь того счастья, о котором мечтается, которое рисует воображение, и никогда не соглашаться на меньшее. Тогда желаемое станет явным, и счастью не будет предела. Он это знает точно. И снова здравствуйте. Шведские ученые порадовали нас своими открытиями. Результаты исследований ученых из Технологического университета Чалмарса показали, что белок парвальбумбин, содержащийся в мышечной ткани таких рыб, как треска, сельдь, морской окунь, карп, является мощным аллергеном и может вызывать аномальную реакцию у некоторых людей. Но, как установили эти же исследователи, у парвальбумина есть и другое свойство, которое может оказаться полезным для тех, у кого нет аллергии на рыбу. Чтобы преодолеть агрессивное воздействие желудочного сока и достичь тонкого кишечника, а затем попасть в кровь, этот белок самостоятельно формирует специфические амилоидные структуры. Точно такие же структуры наблюдаются в тканях головного мозга при болезнях Альцгеймера и Паркинсона. Так вот, ученые обнаружили, что в процессе формирования парвальбумином своих амилоидных структур в качестве строительного материала активно используется альфа-синуклеин, который в итоге предотвращает формирование потенциально опасных скоплений этого белка в тканях мозга. Ну и подводим итог из всех этих сложных слов. Да. Значит, высокое потребление рыбы может быть простым способом профилактики болезни Паркинсона. Верность этого предположения подтверждается, например, тем, что в Японии, где в рационе традиционно много рыбы и морепродуктов, отмечается сравнительно низкий уровень заболеваемости болезнями Паркинсона и Альцгеймера. Так что ешьте рыбу, Да. будете здоровы. Резюмируем. Да, мы продолжим говорить о еде. Сейчас у нас рубрика «Приятного аппетита». Для приготовления этого блюда возьмите 150 граммов пармезана, 300 граммов плавленого сыра, 250 миллилитров 10% сливок, 2 картофелины, сыр мелко порезать, картошку отварить, положить в нее половину сыра, не сливая воду. Измельчить блендером. Влить подогретые сливки. Положить оставшийся сыр. Еще раз измельчить блендером. Поперчить. Приятного аппетита! Праздник в честь великого поэта. В древней Казани звучат его стихи. И почитатели таланта вновь отдадут дань памяти гению татарской литературы. Прямая трансляция праздника поэзии и торжественного концерта, посвященного 132-й годовщине со дня рождения Габдуллы Тукая. Сегодня в 12:00 на ТНВ. Поэт, критик, переводчик, публицист, общественный деятель. Тукай прожил короткую, но яркую жизнь. Память о нем хранится в народных сердцах и литературном музее его имени. «Рыцари вечности» сегодня на ТНВ. Габдулла Тукай – сирота, ученик медресе, знаток и любитель литературы. Его в шутку называли «опушем», а жизнь его была богата на города – Уральск, Казань, Астрахань, Уфа, Петербург. Везде он находил вдохновение и писал стихи о родине, судьбе, испытаниях и надеждах. В поисках Тукая сегодня на ТНВ. И снова здравствуйте, говорим мы всем тем, кто встречает это утро с нами. И пришло время узнать о погоде. Навсегда ли ушли холода? Ну, возможно, что да. Возможно, что да. Сегодня в Казани днем температура около 8 градусов, ночью +3. И солнце...
Не будет солнца, пасмурно целый день. И днем, и вечером, и ночью возможны временами небольшие дожди. Поэтому... Но зато температура со знаком плюс, и это уже радует. Да, значит, можно надевать галоши без валенок. Ну, нормально. Сейчас у нас небольшой блок рекламной информации, а дальше вы узнаете советы юриста. Имеете ли вы право не выходить из отпуска по вызову начальства? А также у нас розыгрыш билетов в Корстон. Дождитесь нас. Наша программа продолжается, и у нас обещанный розыгрыш. Вот эти билеты, вот посмотрите, аж на 2 концерта в Корстон, на выступление Алексея Чумакова на 19 мая и «Машины времени» на 26-е получит тот, кто ответит на следующий вопрос, посвященный, конечно же, великому Токаю. Итак, Токай много лет дружил с человеком, революционером, первым татарстанским большевиком, а после его смерти написал о нем стихотворение, которое называлось «Светлой памяти Хусаина». Собственно, вам нужно назвать фамилию того человека. 570-50-75 в честь этого человека написано стихотворение «Светлой памяти Хусаина». Ответ, я думаю, должен быть вот уже прямо сейчас. Но пока советы юриста. Имеем ли мы право прерывать наш законный отпуск, если этого захотел начальник? Актуальная тема перед летом, сезоном отпусков. Давайте посмотрим. Руслан Емельевич, приветствуем вас. Здравствуйте. Продолжаем разбираться с нашими законными правами и обязанностями. Период отпусков. Время для всех долгожданное. Но что, если начальник решает нас вызвать из отпуска? Да, работодатель может вызвать работника из законного отпуска лишь в том случае, если работник сам выразит согласие на выход на работу. А если наш шеф говорит, выходишь и работаешь, никаких «но», кто решает такие споры? Хотелось бы уточнить, что отказ работника выхода на работу во время своего законного отпуска не является дисциплинарным нарушением. Хотел бы напомнить, что работодатель не имеет прав и законных оснований вызвать работника из отпуска, согласно статье 125 Трудового кодекса Российской Федерации. Ну что ж, спасибо за ответ. Пожелаем нашим зрителям отпуска без проблем. Итак, 2 билета на концерт Алексея Чумакова и группы «Машины времени». У нас достанутся. Вопрос. Сейчас мы уже узнаем, кому достанутся. Нашему зрителю. Да. Как вас зовут? Доброе утро. Доброе утро. Меня зовут Людмила Николаевна. Ага, Людмила Николаевна, рассказывайте, кому было посвящено стихотворение «Светлой памяти Хусаина»? Это, конечно, Хусаин Ямашев. Конечно, да, конечно. Мы вас поздравляем. Ура, ура. Все верно. Сейчас вам расскажут, как забрать билеты. Спасибо. И мы пожелаем вам хорошего отдыха на концерте Алексея Чумакова и группы «Машины времени». Да. Ну а мы продолжаем, опять же, о звездах говорить. Актриса Сара Джессика Паркер выпустила коллекцию оригинальных свадебных платьев. Сама она выходила замуж в черном платье и теперь предлагает невестам отойти от традиционного стиля и отказаться от белого цвета. Интересно. В коллекции актрисы много ярких деталей, разрезов и почему-то перьев. Мы продолжим также рассказом о стиле, но не в одежде, а в интерьере. Доброе утро! Ремонт – дело волнующее. Сегодня мы расскажем, как создать дизайн кухни в стиле кантри. Смотрите! Стиль кантри предельно простой, удобный, несколько наивный, но, безусловно, уютный и не лишенный определенного изящества. Такой интерьер подходит для добрых и жизнерадостных людей. Самое главное – это натуральность. Натуральные материалы используются здесь повсеместно. А если мы посмотрим на фасады кухни, это дерево. Для данного стиля крайне важны фактуры материалов. Деревянные панели, балки, кирпичная кладка. В качестве напольного покрытия используют плитку, пробку или камень. А вот пластик, стекло и металл не самый удачный выбор. При этом не стоит забывать о декоре. Стиль кантри наполнен множеством мелочей, которые создают общую картину. Это и, как вы видите, различные вазочки, предметы декора, это и подушки, и тарелочки. Чем проще и самобытнее выглядит мебель, тем лучше. Предпочтительно шкафы из сосны, березы или бука, окрашенные в синий, желтый, зеленый, а также светлые цвета. Кухонный гарнитур, как вы видите, очень хорошо подчеркивает стиль кантри. Это большое количество интересных ящиков. Если обратить внимание на детали, вы увидите, что ручки необычные, тоже имеют природный растительный орнамент.
Используйте принцип комбинирования. Это когда в одном интерьере сочетаются несколько вариантов отделки. Обои могут переходить в краску, а плитка в кирпич. Отдельная зона ТВ подчеркивается, она выделяется кирпичиком. И он очень хорошо сочетается с плиткой, которая выполнена в современном прочтении стиля патчворк. Вы видите, это испанская фирма Кика. Очень здорово смотрится вместе. Обеденный стол в стиле кантри, большой деревянный, вокруг простые стулья, лавочки и скамья. И пусть всевозможные мелочи будут на виду. Я добавила в этот интерьер, естественно, какие-то фотографии нашей семьи, детей, привезенные статуэтки из каких-нибудь поездок. Ну вот холодильник у нас весь обвешан магнитами. Дополнилась сервизом, какими-то такими приятными мелочами и деталями. И это неудивительно, ведь каждый элемент декора олицетворяет душевный покой и дружелюбие. Учитывайте все сказанные нюансы, вы сможете создать уют на кухне в стиле кантри. Доброе утро! В мае в Казани пройдет традиционный казанский марафон. И в нашей студии Алена Сергеева, координатор детских забегов Казанского марафона, представитель оргкомитета серии спортивных мероприятий «Тиммермен». Здравствуйте. Доброе утро. Алена, доброе утро вам. Детский марафон. Но самое интересное, на какую дистанцию дети побегут? Ну, конкретно на Казанском марафоне это будет дистанция 800 метров. И каждый желающий в возрасте от 2 до 10-11 лет сможет преодолеть эту дистанцию. Вот меня все-таки поражает, от 2 лет, каким образом вообще? Как передвигаются? С помощью родителей? Нет, у нас такое позиционирование, что родители остаются как болельщики, они стоят за ограждениями, а наши волонтеры и наши коллеги просто помогают, если это нужно. Да, мы прямо иногда даже прям вместе с ними за ручки бежим всю дистанцию, это, как по мне, просто прекрасно. Вот я об этом и говорила. Нужно понять, это будет вместе с основным марафоном или это какая-то отдельная дистанция? Да, ну понятно, что мы бежим в рамках Казанского марафона, но так как мы ожидаем около 1000 участников, мы решили сделать отдельный большой праздник за день до основного старта, 19 мая, на территории футбольного стадиона нашего легкоатлетического, около Кремля. Мы даем старт и бежим. Да, вот как дети справляются? Да прекрасно Мне справляются. интересно. Прекрасно справляются. То есть дистанция не сходит, идут упорно до конца? У нас много очень интересных историй, когда в самом старте может что-то не получаться, могут и слезы, но меня поражает всегда даже девчонки маленькие, которые сквозь слезы, может быть, тебе помочь? Нет, я сама. И сквозь слезы бегут до конца и получают свою заслуженную медаль на финише. Отлично. А как подать заявку? Как принять участие? Да, у нас есть 2 сайта. Это www.kazanmarathon.org и www.timmerman.org. Открываете мероприятие «Казанский марафон», нажимаете «Регистрация» и проходите регистрацию, и вам приходит уже уведомление о регистрации в начале мая. Многие уже спрашивают, когда же нам присвоят стартовые номера, это будет в начале мая. Нет, какие-то условия есть? На самом деле нет, самое главное, чтобы была медицинская справка. Здоровью, да. Да, но на самом деле у нас может участвовать абсолютно любой человек, если нет каких-то, на самом деле, серьезных противопоказаний к занятию бегом, потому что у нас есть дистанции 3 километра, которая, в принципе, является доступной для всех, 10, 21 и 42. Но это мы о взрослом сейчас говорим. Да, это уже о взрослых забегах, а об основных 3 километра мы еще позиционируем как семейный забег. То есть даже если ребенку нет 11 лет, он может вместе с своими родителями преодолеть всю дистанцию. У нас в прошлом году даже ребята с колясками были. Все малютки бежали и прекрасно преодолевали дистанцию. Мы знаем, что еще в конце апреля пройдет генеральная репетиция. Да. Расскажите про это мероприятие. Да, у нас уже в это воскресенье состоится полумарафон в городе Иннополис. Кто не знает и кто не был там, обязательно приезжайте. Очень красивый современный город. Раскрою секрет, у нас закончились слоты на 3 и 10 километров. Остается буквально несколько, чуть больше 10 слотов на 21,1 километр. Очень много желающих. Мы практически закрыли полностью, у нас, как говорят, sold out. И поэтому все, кто еще не успел зарегистрироваться и хотят пробежать, ждем. Погода обещает плюс 15. Поэтому посмотрим. Будем надеяться, держать кулачки, что будет тепло. На самом деле, по прошлому году можем сказать, что погода абсолютно не играет. Не влияет. Вообще. Прекрасное настроение на старте, на финише. Классная музыка, настроение и люди, которые преодолевают любую погоду, чтобы достичь своей цели и дойти до финиша. Традиционно, бывает еще традиционно на марафонах приезжают звезды. Да. Вот в этом году раскроете интригу? Интригу раскроем. Уже точно подтвердил у нас свое участие Родион Газманов. Он у нас бежит 3 километра, и у нас будет Фан-24
после марафона вечером. Автопати, мы всех приглашаем, но туда невозможно будет купить билет, можно будет прийти только с медалью финишера Казанского марафона. Да, вот это стимул. Добежать до вечеринки. Ну и мы правильно понимаем, что в этом году будет больше участников, чем в прошлом? Мы очень ждем, очень надеемся. И действительно сейчас уже огромное количество регистраций не только с России, но и из-за рубежа. У нас есть... То есть уже международный стал забег. У нас уже страны СНГ бывшего, да, Австралия, Израиль. Ничего себе, из Австралии... Да. Так что нужно будет встретить радушно. Нужно будет встретить радушно. Так что всех ждем. До встречи на Казанском марафоне. Мы постараемся пробежать. Если у нас не будет программы... Обязательно побежим. Родион Газманов. Ты побежишь за ним, я понял. Ален, спасибо, удачи вам, хорошего дня. В Казани стартовала всероссийская акция «Георгиевская ленточка». До 9 мая в нашем городе раздадут более 300 тысяч ленточек, символов победы в Великой Отечественной войне. В нашем городе работают 15 пунктов раздачи. Основные на площади у Театра Камала, Парке Победы, Парке Тысячелетия, Площади Свободы, улицах Петербургской и Баумана. А также получить ленты можно у торговых комплексов, станциях метро. Ну а сейчас время традиционной афиши событий. Камила Хакимуллина уже готова представить свой обзор. Доброе утро! Сегодня 26 апреля, и с вами Камила Хакимуллина. Сегодня Казань посетит замечательная и всеми любимая певица. Все подробности через пару секунд. Концерт Светы. Яркая представительница поп-сцены, под песни которой хочется танцевать и вспоминать о прошлом, приедет с концертом в Казань. Мюзикл «Здравствуйте, я ваша тетя». Известна всем история двух студентов, попросивших своего друга актера Бабса стать на время тетушкой-миллионершей из Бразилии. Что вышло из этой затеи, узнаете сегодня вечером. Спектакль «Без витрил». Речь в нем идет о выборе татарской нации своего пути накануне революции и сразу после нее. Рухнул вековой уклад. Последние стали первыми. Просвещенные купцы и меценаты, офицеры и интеллигенты, политики и философы оказались неудел и были вытеснены на обочину истории. Посмотреть на прошедшие события через призму современности можно сегодня вечером. Из всего многообразия казанских событий мы выбираем лучшие. Смотрите нашу рубрику каждое утро. Пока-пока! Спасибо, Камиле. Мы продолжаем напоминать, что сегодня день рождения Габдуллы Тукая. Наш телеканал не остается в стороне. И сегодня мы целый день посвящаем нашему великому поэту. Что интересного на ТНВ, напоминаем. Праздник в честь великого поэта. В древней Казани звучат его стихи. И почитатели таланта вновь отдадут дань памяти гению татарской литературы. Прямая трансляция праздника поэзии и торжественного концерта, посвященного 132-й годовщине со дня рождения Габдуллы Тукая. Сегодня в 12:00 на ТНВ. Поэт, критик, переводчик, публицист, общественный деятель. Тукай прожил короткую, но яркую жизнь. Память о нем хранится в народных сердцах и литературном музее его имени. «Рыцари вечности» сегодня на ТНВ. Габдулла Тукай – сирота, ученик медресе, знаток и любитель литературы. Его в шутку называли «Апушем», а жизнь его была богата на города – Уральск, Казань, Астрахань, Уфа, Петербург. Везде он находил вдохновение и писал стихи о родине, судьбе, испытаниях и надеждах. В поисках Тукая сегодня на ТНВ. Ну а сейчас продолжение астропрогноза. Вторая половина знаков городсков предсказывает весам легкий день, на который не стоит планировать никаких серьезных дел, особенно по работе. Зато сегодня вы можете рассчитывать на искреннюю поддержку близких. Ну, вот какая-то вот суббота или воскресенье получается сегодня, да, в четверг. Скорпиону тоже нечего беспокоиться. У него все ладится и на работе, и в личной жизни. Пользуйтесь моментом. По-моему, Скорпион сегодня самый счастливый. И на работе, мы не знаем, и в может быть, еще жизни. дальше у кого-то. Да, главное не упустить момент. Еще что-то покруче. Стрелец, вполне возможно, что сегодня вас ждет интересная встреча. Будьте осторожны. Вполне возможно, что вы примете за искренность чей-то холодный расчет.
Вот так вот. У Козерога будет масса новых и старых дел, которые сегодня обязательно нужно закончить. Иначе все это протянется еще очень долго. Я знаю, какое это дело. Начинается на «ре», заканчивается на «т». Ремонт. Ремонт, он начинается и никогда не заканчивается. Гороскоп не советует Водолею бросаться деньгами направо и налево. Вы, конечно же, хотите порадовать близких людей подарками, но предварительно смотрите на их стоимость. Отличный день для выезда на природу. На самом деле, не сегодня. Не очень, да, не очень, неправда. Но если только действительно где-нибудь в палатке. Да, почему бы и нет. да. Рыба сегодня проявит душевную чуткость и привязанность к дому. Вам даже на работу не захочется идти, чтобы не отвлекаться от бытовых хлопот. Физические нагрузки вам могут пойти на пользу, но все-таки про меру и осторожность забывать не следует. Это все, что мы успели вам рассказать сегодня. Ну а вот что вас ждет завтра в нашей программе. Открываем дачный сезон. Что обязательно нужно сделать в начале мая? Форма. Как правильно качать пресс? Приятного аппетита! Простой рецепт к вашему столу. Повторы программы вы можете найти на нашем сайте tnv.ru и в YouTube. Конечно же, там есть самые интересные интервью, сюжеты, ну и, собственно, программы. Да, ну и не забудьте про нашу группу ВКонтакте. Да, группу Утренняя ВКонтакте. программа «Здравствуйте». Вы можете с нами связаться там. И еще мы собираем заявки о ваших, к празднику 9 мая, о героях войны. Это могут быть ваши родственники, ваши знакомые, дальние или и близкие. Незнакомые люди, да, то есть об их подвигах пишите нам ВКонтакте. Конечно, группа ВКонтакте, утренняя программа «Здравствуйте». Мы уверены, что вы найдете. Ну и, Светлана, раз уж сегодня праздничный день... Как начали, конечно же. Завершим мы можем завершить нашу программу, конечно же, стихами великого нашего любимого Габдуллы Тукая. «О, как хорош родной язык, отца и матери язык! Я в мире множество вещей через тебя навек постиг. Сперва на этом языке, качая зыбку, пела мать, а после бабушка меня старалась сказкою унять. Родной язык, ты мне помог понять и радость с малых лет, и боль души, когда в глазах темнеет, меркнет ясный свет. Ты мне, родной язык, изречь молитву первую помог. Прости меня, отца и мать, великодушен будь, мой Бог». Читайте литературу, развивайтесь. Всем хорошего дня. Увидимся завтра в 8:10 на ТНВ. Пока-пока.